Привет, девочки! Не пугайтесь, это у меня маска на голове. Помыла голову, нанесла маску на полчасика. Я с маской. Хочу, девочки, посоветовать вам на осень два актуальных рецепта. Один из редьки. У меня вот такая черная редька. И покажу, как мы в свое время лечили деток не таблетками, а натуральными продуктами. Вот от кашля, от простуды. Покажу сейчас, девочки. Сначала мы сделаем лекарство для наших деток. Вот. Берем редьку, отрезаем верхушку и вырезаем внутри, вырезаем дырочку. Вот так вот дырочку вырезали из редьки. Вот так. И сюда кладем 1 чайную ложку меда. Когда мед вытянет сок из редьки, этот сок надо по пол-чайной или по чайной ложке, как смотря кому, под возраста ребенка, давать пить. Это от кашля, от простуды, девочки. Рецепт такой. Вот у меня мед, хоник. Сюда, наверное, чайная ложка не поместится. Чуть поменьше. Вот так вот. Вот так, хватит. Немножко меньше чайной ложки. Вот так и оставляем. Когда сок появится, я вам покажу. А второй сейчас я вам покажу, из чего делается. Это для взрослых. Это можно от гайморита, это можно от насморка. Это мне посоветовала моя сестренка. Потому что я ходила с соплями, я не знаю, месяц, наверное. Вот, попробовала сделать. Для этого рецепта нам потребуется 1 чайная ложка соды, не полная, вот так. Чайная ложка соды. 1 чайная ложка меда. Ой. И 1 чайная ложка подсолнечного масла. Все. Все, девочки, тщательно перемешивается. Так, хорошо перемешиваем. Немножко дадим постоять. И затем берем ватную палочку, медок на этот накручиваем и кладем в ноздрю. Вот так. Опа! И ложимся. Если положили в правую ноздрю, то ложимся на левую сторону. И 20 минут лежим. Вот так. Осторожненько, поглубже. Вот так. И ложитесь на 20 минут на левую сторону. На правую ноздрю, в левую сторону ложитесь. Если в левую ноздрю суете палочку со среза, значит ложитесь на правую, на противоположную сторону. На 1 раз в день и несколько дней подряд надо делать. Утром проснулась, у меня гайморит хронический, утром проснулась, зубы чищены, все в порядке. А у меня во рту привкус гноя. Видимо, это все вытягивало вот это вот. И отхаркивалось неприятное такое. Ну, отходит все это, девчонки. То, что действует, это 100%. Так что пользуйтесь лайфхаком от моей сестренки. Спасибо, сестренка, что ты мне это посоветовала. И мне очень помогло. Очень помогло. Вот я еще делаю. До сих пор еще делаю. Это просто сделала дополнительно. Хочу еще поделать, потому что у меня хронический гайморит. Немножко будет пощипывать, не переживайте. Даже первый раз я когда сделала, и у меня в той ноздре, где я первую вот это вот, левую я ставила, у меня даже зубы заболели там. Видимо, до такой степени уже вот здесь было все забито. Вот. Так что, девчонки, пользуйтесь рецептом. И будьте здоровы. Девчонки, еще хочу сказать,
запаситесь салфетками, платочками, потому что и отхаркивается сразу же, тут начнет и отхаркиваться, и отсмаркиваться. Извините, ну, это жизнь. На палочке 2 сторонки, я 10 минут прошло, я потом вытаскиваю и второй стороной замакиваю, и второй стороной запихиваю туда в нос. И так вот 20 минут проходит. Потом следующую ноздрю 10 минут с одной стороны, потом свеженькую наматываю эту смесь, и с другой стороны ватку эту. И так 10 минут с одной, 10 минут с другой. И по 20 минут каждую ноздрю, и отлично. И потом носик начинает дышать, и на следующий день вы сразу почувствуете, захотите еще сделать, если у вас насморк, если у вас гайморит. Так, очень хорошее средство, натуральное. Девочки, все, что отходит, не глотать. Все отсмаркиваете, отхаркиваете, все должно выйти наружу. Ничего внутреннего, желудок нам никакой дряни не нужно. Вот, девчонки, что хотела сказать вам. Показываю все, что делаю себе. Поэтому я и показываю на себе. Не то, что просто показываю, а на себе. Хочешь жить, умей лечиться. Девочки, вот я обещала вам показать. Посмотрите, вот видите, вот. Уже сок там. Мед вытащил сок из редьки. И вот этот сок можно принимать. Если он стечет, у меня уже тут есть блюдечко, но блюдечко стечет, никуда дальше не денется. Этот рецепт можно применять и детям, и взрослым. Я детей всегда вот этим рецептом лечила от кашля и от простуды, в общем. А второй рецепт, который я говорила, в носе, который совать этот рецептик, ни в коем случае не делайте детям. Детям это противопоказано, потому что он начинает щипать, и ребятишкам больно, и не надо. И себе очень глубоко не засовывайте в нос. Так, не тут близко, а чуть-чуть подальше. Не бойтесь. Очень хорошо помогает, очень хорошо. Пробуйте, лечитесь натуральными продуктами. Пишите комментарии, пробуйте. С вами была ваша баба Таля. Пока!